свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Маскарад. У Пеппы и Джорджа сегодня праздник маскарад. Они пригласили всех друзей. Пеппа нарядилась принцессой-фей, а Джордж нарядился динозавром. Динозавр. А вот и друзья Пеппы. Киска Кэнди, Эльчка Сьюзи, щенок Дэнни, крольчонок Ребекка и пони Педро. Сьюзи нарядилась в костюм медсестры. Привет, Сьюзи. Привет, мистер Свин. Я рад, что здесь медсестра. Ты приехала из больницы? А, но я не медсестра. Это только костюм. Хорошо. Ух ты! Кто это? Я пират! Свистать всех наверх! Я ведьма. Я могу превратить вас в жаб. Нет. А я клоун. Здорово! Ну, ты кто, Ребекка? Я морковка. Потрясающе! Входите, принцесса Фей и динозавр ждут вас. Всем привет! Привет, Пеппа! Привет, Пеппа! Привет, Сьюзи! Я принцесса Пеппа. Ты должна мне поклониться. Ваше Величество! Я медсестра. Откройте рот. Скажите «а-а-а». Я клоун. Покажи что-нибудь. Зачем ты нарядилась морковкой? Я люблю морковь. Динозавр. О, страшно, динозавр. Пеппа любуется собой в зеркало. Свет мой зеркальце, скажи, кто прекрасней всех на свете? Это ты, Пеппа. Привет, Пеппа. Привет, я принцесса фей. А я ведьма. Вот моя волшебная палочка. А вот моя палочка. Я превращу тебя в жабу. А я превращу в жабу тебя. Динозавр. Ай-яй-яй, Джордж испугался своего отражения. Глупенький Джордж, смотри, это же ты в зеркале. Дети, сейчас мы должны выбрать самый лучший костюм. Нам нужен судья. Я! Раз праздник в честь Пеппы, пусть она будет судьей. Я судья! Папа, кто такой судья? Судья решает, чей костюм лучший. Хорошо. Пеппа должна выбрать, у кого лучший костюм. Сьюзи, покажи нам свой костюм. Я медсестра, я лечу людей. Прекрасно, медсестра. Теперь Дэнни. Я пират, свистать всех наверх. Теперь Кэнди. Я ведьма, я превращу тебя в жабу. Я принцесса-фей, я превращу тебя в жабу. Дети. Прости, мама. Кто теперь? Я клоун. Ой. Смешно. Ребекка? Я морковка. Чудно. Мой младший брат Джордж – страшный динозавр. Все костюмы замечательные. Ура! А теперь назови победителя. Ах, да. А победитель... я! Ты не можешь выбрать себя, ты же судья. О, судья? Выбери кого-нибудь другого. Ладно, морковка. Ура! Спасибо. Пеппа любит маскарад. Все любят маскарад.